Ну что, делаем вкусно. Масло разогрелось. Первым делом запечатываем мясо. Запечатал мясо, закидываю лук. Закидываем морковки немного. Не забываем соль, специи. Добавляю воду. Чеснок. И перчик. Все. Накрываю крышкой и минут на 40 на небольшом огне. А пока пойду займусь рисом. Достал перец, чеснок. Высыпал остатки морковки. Сейчас сыплю изюм и барбарис. И теперь рис. У нас басмати. Вернул чеснок, перец, айва. Накрываем крышкой. Сейчас будем делать красоту. Точнее горочку. Сделал горочку, айву. Ну, еще минут 15-20, все готово. Достал айву. Вот так у нас получилось. Сейчас перемешиваем, будем пробовать. Ну, вот такой вот рассыпчатый и вкусный плов у меня получился. Едим, пока все не съедим. Пробуйте, экспериментируйте. Главное, не ленитесь.